Глава 506. Поглощение. Жизнь, рожденная в замерзшем источнике ледяного духа, не была обычной формой жизни. Драконы ледяного источника идеально резонировали с источником, поэтому они были бессмертными существами здесь. Не было необходимости упоминать, был ли Чутянь способен бороться с ними или нет. Даже если он и мог бы, он не сможет уничтожить их в их среде обитания. Маленькая лиса увидела, что ситуация плохая, и атаковала без предупреждения. Она выпрыгнула со своими 4 конечностями и покинула Чутяня, дико поглощая окружающую энергию, атакуя ледяного дракона впереди, вгрызаясь в него своими маленькими зубами. Тело ледяного дракона выглядело так, будто оно было вырезано изо льда, словно естественно созданное произведение искусства, но сквозь это тело текла сияющая энергия. Это была сущность, которая родила дракона ледяного источника, и маленькая лиса проглотила ее за один укус. На теле ледяного дракона появилось много крупных трещин. Со звуком «пен» ледяной дракон взорвался. Когда маленькая лиса боролась с такой формой жизни, ее методы были достаточно эффективными. Но фрагменты ледяного дракона были собраны замерзшим источником ледяного духа и снова его реформировали. Как и думал Чутянь, ледяной дракон не мог быть убит в этой среде. Маленькая лиса, свяжи этих драконов. Чутянь чувствовал, что ему все труднее и труднее сопротивляться, и это было так, как будто леденящий холод вошел в его душу, и его реакция начала замедляться. Более того, его охватило сильное желание сна. Это было очень плохо. Маленькая лиса разделила свою силу, чтобы справиться с ледяными драконами, что усиливало энергию вокруг Чутяня, делая Чутянь более трудоемким для продвижения вперед. Он не мог продержаться здесь более 30 секунд, а остался только один путь. «Защити меня». Чутянь размахивал мечом мира пустоты и призвал пламя пустоты. Двигаясь вперед, он поднял меч в руках и направился прямо к белому пламени. Ледяные драконы поняли план Чутяня, и 2 из них хотели остановить его. Маленькая лиса обнаружила, что один из драконов рванулся вперед, но не успела вовремя поймать его. Вжух, энергия быстро приближалась, и Чутянь почувствовал, как его окружает сильное чувство опасности. Почти как условный ответ, Чутянь активировал силу своего основного исходного духа, и его глаза стали белыми, заставляя пространственную энергию окружать его. Энергия в замерзшем источнике ледяного духа была очень сильной. Совершенствование Чутяня было ниже, чем у Вивиан, и, находясь в замерзшем источнике ледяного духа, он вообще не мог зафиксировать позицию. Он мог только отправить себя в случайное место. Это было словно закрыть глаза, и броситься в гору клинков или в море пламени — это было безумием. Но у него не было времени думать об этом сейчас. Чутянь очень хорошо понимал свои способности, и он не мог получить ни одного удара от ледяного дракона. Хотя случайная телепортация была очень опасной, это все же было лучше, чем ожидание смерти, верно? Холодная аура ледяного дракона уже была рядом с ним, и Чутянь чувствовал, что его кровь замерзает. Даже бессмертное тело звездного света не могло блокировать такую ледяную энергию. Когда Чутянь собирался превратиться в ледяную скульптуру, окружающая энергия была внезапно отражена. Чутянь исчез из своего первоначального положения. Не удалось, у ледяного дракона не было никаких мыслей, и он был просто ошеломлен на секунду. Когда он приготовился искать свою цель, маленькая лиса уже атаковала и укусила ледяного дракона. Она мгновенно высосала всю сущность из ледяного дракона, и ледяное тело сотрясалось несколько раз, прежде чем оно распалось на бесчисленные кусочки. Чутянь использовал большую часть своей энергии для этого телепорта и был серьезно ранен. Он вообще не мог устоять перед коррозией ледяного источника и застыл в этом месте навсегда всего за несколько секунд. Он все еще мог бы уйти, если бы он сделал это сейчас. Пламя ледяного духа. Чутянь открыл глаза и с удивлением обнаружил, что белое пламя было всего в нескольких футах от него, а Чэнь Бинву параллельно ему. Белое пламя постоянно меняло форму и обрезало кусочки, когда маленькие искры влетали в 7 отверстий Чэнь Бинву. Это плохо, по крайней мере, половина пламени уже проникла в Чэнь Бинву, это означало, что овладение телом закончилось более чем наполовину, пламя ледяного духа могло сгущать волю, что означало, что оно не уступает пламени мира пустоты. Не говоря уже о том, что оно может овладеть телом человека, а это означает, что у воли развились сложные мысли и желания, которые намного превзошли пламя мира пустоты. Чутянь не думал, что пламя мира пустоты могло поглотить пламя ледяного духа. Если он нападал опрометчиво, есть опасность, что его самого поглотят. Нынешняя ситуация была немного особенной. Пламя ледяного духа закончило владение телом более чем наполовину, так что сейчас было его самое слабое время. Хотя владение телом ледяного пламени было медленным, с текущим состоянием Чутяня, если бы он упустил этот шанс, у него не было бы второй попытки. Пламя мира пустоты, на этот раз исход битвы за тобой. Чутянь поднял свой меч и вонзил его в пламя ледяного духа. Когда они соприкоснулись, была очень сильная волна, которая охватила весь ледяной дворец. Это была ярость, точно так же, как перед королевой внезапно появился скромный нищий.
Сознание пламени ледяного духа развивалось в этой ледяной дыре в течение десятков тысяч лет, в конце концов, превратившись в существование более высокого уровня, которое намного превзошло обычных живых существ. Теперь был низкосортный человек с низкосортным врожденным духовным огнем, у которого была смешная идея поглотить его своим мечом. Как он мог не злиться? Ледяное духовное пламя даже не брало это низкопробное духовное пламя в свои глаза. Пламя ледяного духа не только росло на протяжении десятков тысяч лет, но и было сердцем этой ледяной ямы. Было ли это с точки зрения энергии или божественного чувства, как могло сравниться это низкосортное духовное пламя? Не говоря уже о том, что этот ледяной источник был также его территорией, так что ему было легко позаботиться о них, так словно задуть свечу, у пламени мира пустоты не было сознания, и все его мысли были от меча. Голубо-белое пламя мира пустоты было выпущено, как гигант, пытающийся обнять гигантское белое солнце. Просто в поисках смерти, даже если пламя ледяного духа могло использовать только небольшую часть своей силы, пока оно находилось в процессе овладения телом, этого было более чем достаточно, чтобы дать отпор, потому что между ним и пламенем мира пустоты слишком большая разница. Холод распространился по лезвию и запечатал его. Пламя ледяного духа разорвало связь между пламенем мира пустоты и мечом мира пустоты, что равносильно отрезанию пути побега пламени мира пустоты. Из двух могло существовать только одно пламя, и, глядя на текущую ситуацию, пламя ледяного духа имело преимущество, в результате чего пламя мира пустоты ослабло вдвое всего за несколько раундов. Чёрт, он недооценил этого парня. Пламя мира пустоты отступило в поражение, желая вернуться к мечу мира пустоты, чтобы восстановиться. Но, к сожалению, что бы ни делало пламя мира пустоты, оно не могло пробиться сквозь слой льда вокруг меча мира пустоты. Хонг, пламя ледяного духа, выпустило луч света в меч мира пустоты. Со звуком треска он разбился, как лед. Меч мгновенно раскололся на 4-5 частей, затонувших в глубине источника. Этот меч, который следовал за Чутянем больше года, был сломан здесь. Потеря меча была не страшной, но хуже всего было то, что основание пламени мира пустоты было уничтожено. Дух оружия, потерявший оружие, наверняка исчезнет. Чёрт, этот отец расквитается с тобой. Вокруг него собралось пламя мира пустоты, которое было похоже на секретную технику преобразования пламени демона, превратив его в огненного демона. Чутянь заменил меч мира пустоты, чтобы принять дух оружия и пламя. Возможно, только так он мог получить шанс на победу. Было чувство насмешки, исходившее от пламени ледяного духа. Пора взять инициативу в атаке. Пламя ледяного духа окружило Чутяня, и оно хотело поглотить пламя мира пустоты вместе с Чутянем. Это был очень простой вопрос, так как существовал большой разрыв в силе, и не было никаких врожденных или экологических преимуществ, которые имела другая страна. Но когда пламя ледяного духа окружило Чутяня, это ослепительное белое пламя затряслось, и оно невероятно потускнело. Пламя ледяного духа имело панику, потому что оно столкнулось с ситуацией, с которой никогда раньше не сталкивалось. Как будто оно не окружало пламя и живое существо, а скорее было вокруг черной дыры, которая могла поглотить все. Пламя ледяного духа хотело убежать, но с удивлением обнаружило, что его удерживает черная дыра, руки Чутяня образовали печати, а аура его основного источника духа была вокруг него, когда его глаза стали черными. Это был необычный цвет глаз, это была глубокая и пустая пара глаз, наполненная притяжением черной дыры. Чутянь дико поглощал пламя ледяного духа, ослабив его и дав возможность пламени мира пустоты дать отпор. Хонг, пламя ледяного духа ярко горело, изо всех сил в борьбе, но это было бесполезно, пламя ледяного духа было слишком небрежным. Оно было в таком слабом состоянии, но оно взяло инициативу напасть на этого Чутяня, о котором ничего не знало, что дало Чутяню шанс переиграть все. Чутянь поглотил все, от его сознания до его энергии, он не отпустил ничего. Борьба пламени ледяного духа становилась все слабее и слабее, поскольку пламя мира пустоты преследовало свою победу. Наконец, пламя ледяного духа исчезло, и вокруг Чутяня появилось пламя, распространяющееся во всех направлениях. Пламя мира пустоты обладало способностью сжигать, в то время как ледяной источник был наполнен сильной энергией, которая в настоящее время превратилась в большую емкость с маслом. Пламя быстро расширялось. Ледяные драконы хотели сбежать, но все они были проглочены. Маленькая лиса увидела эту ситуацию и несколько раз телепортировалась, чтобы убежать. Йода и остальные с нетерпением ждали снаружи. Вивиан внезапно указала и закричала: «Смотрите, изнутри идет свет». После того, как она это сказала, всего лишь за один короткий вздох маленькая точка света заполнила всю ледяную яму. Это заставило окружающие ледяные кристаллы, которые были тяжелее, чем металл, разбиться, поскольку ужасная волна энергии была выпущена из центра ледяного дворца, сотрясая все ледяное поле. Район, находящийся в нескольких сотнях миль, пострадал, вызывая всевозможные лавины. Ледяное озеро треснуло за короткий промежуток времени, и каждая трещина была заполнена белым и синим пламенем. Эта сцена выглядела как конец света, Йода и остальные были шокированы. Все ледяное озеро было уничтожено пламенем, бушующим из источника.
Никто не мог представить, из-за чего происходит эта шокирующая сцена. Примерно через 10 минут огонь исчез. Все ледяное озеро было в хаосе, и ледяная поверхность все еще горела. Вивиан кричала тревожным голосом. Должно быть, что-то случилось. Нам нужно быстро спасти старшего брата Чутеня. Глава 507. Превращение несчастья в благословение. Чутянь смутно помнил, что когда пламя мира пустоты поглотило пламя ледяного духа, вся вена ледяного духа была освещена источником. Огромное количество энергии вырвалось наружу, мгновенно охватывая мир и окутывая Чутеня. Черт, удача этого отца неплохая, я на самом деле не умер. Чутянь проснулся и обнаружил, что он не пострадал и в настоящее время лежит в пещере в горах Небесного Инь, восстанавливаясь. Он думал, что это будет маленьким походом, но он никогда не думал, что это достигнет точки, когда ему придется бежать от смерти. Чутянь вспыхнул в холодном поту, думая об этом сейчас. Да, что-то не так. Чутянь обнаружил, что во время выздоровления было много неправильных вещей. Во-первых, он обнаружил, что весь мир отличается от предыдущего, все казалось намного яснее. Столкновение элементальной энергии, энергии в пространстве и струящихся духовных вен, каждое небольшое изменение не могло ускользнуть от глаз Чутеня. Чутянь мог даже видеть каждую пылинку вокруг него, чувствуя муравьев в отверстиях каждого угла. Его божественное чувство было более чем в 10 раз сильнее, чем раньше. Это верно, Чутянь вспомнил, что в момент кризиса он активировал способность поглощения своего основного духовного источника, проводя битву жизни и смерти с божественным чувством ледяного источника. Наконец, таинственное пламя ледяного духа было побеждено, и пламя мира пустоты поглотило его. Это не только сделало Чутеня сильнее, но и позволило Чутяню поглотить божественное чувство, порожденное в источнике в течение десятков тысяч лет. Это был гигантский урожай, божественное чувство Чутеня прорвалось, достигнув царства за светом разума, достигая более высокого царства области видения. Нельзя сказать, что самосовершенствование силы и самосовершенствование в божественном чувстве не были связаны, но между ними существовала большая независимость. Божественное чувство использовало силу души и разума. Духовная энергия привлекала энергию из мира для использования в качестве своей энергии. Первый был из своего тела, а второй был из внешнего мира. Нельзя сравнивать, что сильнее или слабее, но когда божественное чувство не было достаточно сильным, диапазон использования мог быть очень ограниченным. По сравнению с использованием духовной энергии для совершенствования, которая может улучшить жизнь и силу, поэтому ее последствия были более важными. Совершенствование божественного чувства было очень трудным, кроме случайностей или судьбоносных встреч, оно также требовало, чтобы понимание и другие качества были высокими. Этот вид метода тяжелой тренировки игнорировался большинством людей. Хотя божественное чувство имело большое значение в совершенствовании и сражениях, оно не могло сравниться с прямым увеличением силы, но по-настоящему квалифицированный культиватор не мог просто гоняться за силой. Чутянь знал, что, только увеличивая свою силу, человек не сможет превзойти границы своего царства, поэтому Чутянь не оставлял без внимания свое божественное чувство. Только увеличение его божественного чувства зависело не только от него самого, но также зависело от судьбоносных встреч, которые можно были лишь делом везения. Только этого урожая было достаточно, чтобы оправдать эту опасность. Чутянь помнил, что получил тяжелые травмы, и на восстановление ему потребуется не менее полугода, но теперь он вообще не пострадал. Вместо этого его духовная энергия значительно увеличилась, и его совершенствование почти перепрыгнуло на 2 уровня, поднявшись с пика 2-го уровня истинного духа до пика 3-го уровня истинного духа. Если бы не тот факт, что между пиковым 3-м уровнем истинного духа и 4-м уровнем истинного духа было узкое место большого количества энергии, собранного в его теле, было бы достаточно для достижения 4-го слоя истинного духа. Что здесь происходило? Почему это так быстро? Скорее всего, это было увеличение от пламени мира пустоты, поглотившего пламя ледяного духа. Самым большим сожалением было то, что меч был уничтожен в бою, и теперь он был на дне источника. Без помощи меча мира пустоты его боевая сила была бы значительно уменьшена, подождите минуту. Меча не было, так где же пламя? Меч не был слишком ценным, ценным было пламя мира пустоты. Чутянь осмотрел свое тело, и он был очень удивлен, обнаружив, что в его меридианах и его дантяне пламя и духовная энергия прекрасно переплетены. Аура этого пламени была очень похожа на пламя мира пустоты в мече мира пустоты. Пламя мира пустоты поглотило половину пламени ледяного духа, повышая свое качество. Теперь он развился в несколько раз больше, и его нельзя сравнивать с предыдущим. Пэша, правая рука Чутеня вспыхнула синим и белым пламенем, проходящим сквозь пальцы. Хотя он поглотил пламя ледяного духа, природа пламя мира пустоты все еще оставалась под контролем. 2 пламени не слились воедино, скорее один проглотил другого, поэтому проигравший стал едой победителя. Без источника огня или льда.
Как пламя могло напрямую смешиваться с духовной энергией, это было очень странное дело, но в этом не было ничего плохого, и это значительно увеличило бы его силу. Пустота, как ты сейчас. Я поглотил пламя ледяного духа и развился. Я смог оставить меч мира пустоты и полностью слиться с духовной энергией мастера. Теперь я часть силы мастера. Хорошо, очень хорошо. Даже если бы Чутянь не использовал свой исходный дух, сама его духовная энергия была бы очень сильной. Более важным было то, что благодаря этому пламя мира пустоты развивался, приобретая больше интеллекта, устанавливая отношения хозяина и слуги с Чутянем. Это было не совсем так, как маленькая лиса. Чутянь был хозяином маленькой лисы, но если лиса умрет, Чутяню ничего не будет. Однако если Чутянь умрет, маленькому лису будет очень трудно выжить. Однако личность маленькой лисы была слишком сильной, и контракт контролировал только жизнь маленькой лисы, а не ее мысли. Пламя мира пустоты не было реальным существом и полностью контролировалось Чутянем. Поэтому, когда пламя мира пустоты развело личность, оно не было бы похоже на маленькую лису. Вместо этого это была абсолютная лояльность и ответственность. Нижний мир уже был искусственным интеллектом высшего класса. Если бы его энергетическое тело могло быть усилено матрицей изначальной энергии, разве у Чутяня не было бы умного мозга суперуровня? Это было бы очень полезно и удобно, поэтому Чутянь решил попробовать, когда вернется. Старший брат Чутянь, ты, наконец, проснулся. Вивиан почувствовала движение и сразу же подошла. Ты испугал нас до смерти. Как долго я отсутствовал? Что случилось за это время? Старший брат, ты все еще не знаешь. Вивиан выглядела восхищенной, когда она очень преувеличенно сказала: ты сжег духовную вену ледяного поля, и большое количество духовной энергии было взорвано, что позволило нам получить немало преимуществ. Даже мое самосовершенствование немного увеличилось, и инь-дух собирается достичь 5-го уровня истинного духа. Ледяное поле смерти все еще горит и высвобождает духовную энергию, которая превосходит 6 духовных гор. Ледяное поле смерти скоро станет землей для культивирования, не уступающей 6 духовным горам. Это полностью превзошло ожидания Чутяня. Чутянь не знал, что происходит, но это было неважно. Он быстро спросил, как поживает старшая сестра Бинву. Старшая сестра Бинву уже не спит, но она временно не может двигаться. Давай посмотрим. Чэнь Бинву сидела, скрестив ноги в закрытой пещере. Серебристо-белые волосы стекали вниз, танцуя на ветру. На самом деле это зрелое тело окружало белое пламя, и странным было то, что пламя не сжигало ее. Похоже, что благословения Чэнь Бинву от несчастья были не ниже, чем благословения Чутяня. Пламя ледяного духа было прервано на полпути овладения телом, поэтому Чутянь поглотил половину пламени ледяного духа, а другая половина вошла в тело Чэнь Бинву. Ледяная яма даже двигалась сама по себе, позволяя большому количеству энергии проникнуть в Чэнь Бинву. После этого Чутянь позаботился о ледяном духе, так что теперь эта сила принадлежала Чэнь Бинву. Пламя ледяного духа не могло просто выбрать кого-то, кем завладеть. Все это было основано на телосложении и родословной. Чутянь и Чэнь Бинву забрали по половине пламени ледяного духа. Чутянь поглотил его пламенем мира пустоты, и после того, как он был очищен, он извлек его сущность для развития. Чэнь Бинву же непосредственно превратила силу пламени ледяного духа в свою. Это звучало похоже, но между ними была принципиальная разница. Короче говоря, Чэнь Бинву значительно увеличила свои способности, приблизившись к 5-му уровню истинного духа, и еще оставалось место для дальнейшего улучшения. Более того, Чэнь Бинву объединила огонь и лед в одном теле, поэтому ее боевая мощь будет больше, чем раньше. Извини. Чэнь Бинву увидела, как пришел Чутянь, и увидев, что с этим парнем все в порядке, Чэнь Бинву была более расслаблена. Воля ледяного источника была слишком сильной, я не была настороже и была введен в заблуждение, создав тем самым такую опасную ситуацию. Я даже тебя в это втянула. Не говори этого, сейчас я в полном порядке. Чутянь действительно не потерпел убытка, поэтому он слегка рассмеялся. Просто оставайся здесь и поправляйся. Как только мы уладим ситуацию, ты сможешь стать королевой Великого Чжоу. Чэнь Бинву покачала головой с горькой улыбкой. Какая королева? Она не была заинтересована, Чутянь хотел контролировать великую страну Чжоу, поэтому ему нужна была власть. Чэнь Бинву уже получил самое сильное наследство королевской семьи Великого Чжоу и имела бесконечные будущие перспективы. До тех пор, пока эта новость будет объявлена, будет много людей, ищущих у нее убежище. Чэнь Бинву не могло сбежать от положения королевы Великого Чжоу, Чутянь был готов построить имперский город возле ледяного поля смерти. Возле ледяного поля было много духовной энергии, поэтому он превратится в большую силу. Королевская семья Великого Чжоу также имела поддержку Комитета чудотворной торговли, поэтому их влияние было бы больше, чем у 6 духовных гор.
Босс, я вернулась. Нангунь Юнь вернулась в это время. Хорошие новости, Юань Чжэннань, Цзинь Куи и другие сдались. Они согласны сотрудничать с Комитетом чудотворной торговли до тех пор, пока их преимущества не будут затронуты. Они сдались, этого и следовало ожидать, Чутянь кивнул. Это уже невозможно остановить. Мы соберем основные секты, а также средние и малые державы великой страны Джоу и во имя справедливости начнем крестовый поход против горы Небесного Меча. Мы позаботимся об этой занозе, а также отправим сообщение всем сектам великой страны Джоу. Хорошо. Нангунь Юнь была полна уверенности, лидеры горы Небесного Меча уже все мертвы, мы можем легко их уничтожить. Глава 508. Область видения. Великая страна Джоу претерпела ряд больших поворотов всего за полмесяца. Сначала секта Небесного Меча собрала остальные 4 большие секты, чтобы уничтожить секту Черной Луны, но через несколько дней они были странным образом побеждены, мастер секты Небесного Меча Лин Ваньцянь и его заместитель Лин Ин были убиты. Союз 5 духовных гор распался, и секта Черной Луны захватила 200-300 тысяч человек. Когда все были ошеломлены, секта Божественного Механизма, Долина Короля Медицины, Пещера Духов Пустоты и секта Черной Черепахи странным образом объявили, что секта Небесного Меча вступила в сговор с царством Орлиного Захоронения, чтобы вызвать гражданскую войну в великой стране Чжоу. И теперь они объединились против секты Небесного Меча вместе с сектой Черной Луны. Это изменение было слишком странным. Даже если бы мысли изменились так быстро, они бы не развились до такой степени. Верно, большие секты, которые хотели убить друг друга всего несколько дней назад, теперь работали вместе после менее чем слабого, выдавая тот же лозунг «искоренить зло, защитить страну Великого Джоу и восстановить королевскую семью». Они взбудоражили большую часть больших и малых сил, послав всю страну Великого Джоу в хаос. Они начали осаду на гору Небесного Меча. Легко ли было сломать гору Небесного Меча? Главу 6 духовных гор, секта Небесного Меча уже была драконом без головы. Когда секта Черной Луны привела 5 духовных гор, чтобы окружить гору Небесного Меча, вся гора Небесного Меча впала в хаос. Еще до начала битвы они были дезориентированы. Инь-дух прибыла позади Чутяня. Мы можем атаковать сейчас. Не торопись, не торопись. Чутянь показал слабую улыбку и посмотрел на людей из 4 великих сект. Хотя он верил в навыки лоббирования молодой мисс и Деларес, мастера сект изменились слишком быстро, чего Чутянь не ожидал. У нас есть 100% шанс выиграть эту битву, поэтому мы не должны стремиться к быстрой победе, скорее к полной победе. Городской лорд прав, городской лорд прав. Все мастера сект кивнули. Как говорится, мудрецы подчиняются судьбе. Когда они лично стали свидетелями города чудес, они больше не могли оставаться упрямыми, даже если бы захотели. Технологии, потенциал и сила города чудес, особенно сила экспертов-карликов и триантов, наполнили их сердце беспокойством и страхом. Возможно, лишь нескольких из них будет достаточно, чтобы пройти через этих мастеров сект с такой силой и с такими технологиями. Зачем им великая страна Чжоу? Как и сказал Чутянь, великая страна Чжоу была лишь малой частью плана города чудес, и городу чудес не нужно было полностью контролировать великую страну Чжоу. Чем раньше эти секты великой страны Джоу будут участвовать в плане города чудес, тем больше им было бы трудно представить себе вознаграждение в будущем. Мэнин побежала перед Чутянем и сообщила о результатах переговоров. Мы уже связались с горой Небесного Меча, но эти старики отчаянно цепляются за гору. Они сказали, что если мы посмеем сделать шаг навстречу им, они активируют горный массив из 10 тысяч мечей и разрубят наши трупы на 10 тысяч кусков. Так высокомерно, тогда они должны преподать им урок. Чутянь сказал Нангунь Юнь рядом с ним. Как дела с оружием? Нангунь Юнь с энтузиазмом ответила. Небесное наказание прибыло, и было установлено 20 пушек изначальной энергии. Как только босс отдаст приказ атаковать, мы сможем немедленно начать наступление. Так как они не берут тост, который им предлагают, пусть они узнают нашу силу. Есть. В этой осаде было не только 5 крупных сект, но и Комитет чудотворной торговли оказывал поддержку своим оружием. Даже если бы гора Небесного Меча была сделана из железа, какая польза от этого? С волной воздушных бомбардировок и 20 тяжелыми пушками изначальной энергии, которые стреляли в течение нескольких часов, а также постоянными разрушительными ракетными обстрелами. Кто мог справиться с этим видом наступления? Горный защитный массив горы Небесного Меча обладал мощной силой, но до того, как 5 сект даже атаковали, массив уже был наполовину израсходован. Это не только сильно уменьшило защиту горы Небесного Меча, но и сильно повлияло на их мораль. Время пришло. Атакуем все вместе. Комитет чудотворной торговли не мог продолжать стрелять, поэтому, когда бомбежка была почти закончена, 5 великих сект наконец начали свою атаку. Оборона горы Небесного Меча была заполнена дырами, не говоря уже о том, что в этих командах было много лесных экспертов. После нескольких атак подряд массив горы Небесного Меча был разбит. Ворота горы сломаны.
Горе небесного меча суждено быть уничтоженной. Немедленно опустите оружие и сдавайтесь. Те, кто сдастся, не будут убиты. Старейшины и мастера секты Небесного Меча — это те, кто вступил в сговор с царством Орлиного Захоронения. Они заслужили свои окончания. Небеса справедливы, ученикам Небесного Меча не нужно умирать за них. Люди 5 великих сект начали кричать. Никто не хотел большой бойни, обычные ученики Небесного Меча вообще не были вовлечены в этот вопрос высокого уровня. Не говоря уже о том, что культиваторы секты Небесного Меча были очень сильны, они станут основной силой в битве с царством Орлиного Захоронения в будущем. Если бы они погибли в этой гражданской войне, было бы слишком жалко. Не слушайте их. Старейшина секты закричал: секта Небесного Меча существовала в течение десятков тысяч лет и имеет бесчисленные героические поступки, как ее можно так легко уничтожить. Люди здесь, если гора здесь, люди мертвы, если гора умирает. Настало время защитить гору Небесного Меча и убить тех, кто искажает правду. Ты хочешь утащить всех с собой навстречу смерти? Тогда мы поговорим после того, как я убью тебя. Руки Нангунь Юнь превратились в гигантские огненные крылья, когда она бросилась вперед, послав большое облако огня на другую сторону. Старейшина секты Небесного Меча не был слабым, он отправил несколько десятков мощных полосц меча, падающих на тело Нангунь Юнь. Хотя он рассеял пламя вокруг Нангунь Юнь, он не мог причинить ей никакого вреда. Простой культиватор 3-го уровня истинного духа смеет действовать так высокомерно. Умри. Нангунь Юнь не делала никаких лишних движений, она атаковала кулаком в воздухе, разбив его на куски. Кто следующий? Нангунь Юнь убила высокопоставленного старейшину секты Небесного Меча одним ударом. Она была похожа на гордого и злого огненного феникса в небе. Такая аура, которая презирала все живое, заставляла людей не осмеливаться смотреть на нее прямо. Но в это время из толпы вышло несколько скрытых фигур. Аура, которую они выпускали, не уступала старшему старейшине, и даже их лидер был в 6-м слое истинного духа. У Нангунь Юнь было низкое совершенствование, поэтому даже несмотря на то, что она была жестокой и сильной, она была оттеснена другой стороной одним движением. Конечно, благодаря бессмертному телу звездного света и великому писанию Нирваны защита Нангунь Юнь и ее способности к восстановлению были безупречны. Ее было не так легко победить. Йода увидел эту ситуацию снизу и сказал: это должны быть люди из царства Орлиного Захоронения. Этот старик сделает шаг, чтобы показать их истинные лица. Моральный дух учеников Небесного Меча упадет, и они неизбежно рухнут. Как может пророк Йода делать ход для этих маленьких людей? Чутянь сидел в толпе людей, наблюдая за битвой, словно смотрел пьесу. Я изучил новую технику, позвольте мне попробовать. Йода был немного ошеломлен. Что это была за новая техника? Столкнувшись со всеми этими людьми в 5-м слое истинного духа, даже если сила Чутяня возросла, сможет ли он преодолеть большую разницу в совершенствовании? Не говоря уже о том, что это был не бой 1 на 1, Нангунь Юнь знала, что она не сможет победить другую сторону, но с ее сильной боевой волей она все равно не отступит, даже если будет знать, что не сможет победить. Когда Нангунь Юнь собирался начать более сильную атаку, произошло то, чего она не могла и представить. Появилась странная сила. Как будто она могла пренебречь пространством и временем, когда она упала на Нангунь Юнь. Тело Нангунь Юнь задрожало, когда вокруг нее появилось сине-белое пламя. Несравненно мощная сила окружала ее тело. Нангунь Юнь почувствовала, что ее сила безостановочно возрастает, увеличиваясь как минимум в 5-10 раз. Разве это не сила босса? Почему она появилась в моем теле? Голос Чутяня прозвучал в ее голове. Я передал тебе силу мира пустоты. Ты не проиграешь ни одному из них, если будешь драться сейчас, повеселись. Спасибо, босс. Нангунь Юнь не могла понять, что случилось, но какое это имеет значение. Она никогда не понимала, что делал ее босс. Нангунь Юнь чувствовала, что ее тело окружено мощной энергией, и она немедленно взревела. Небесный кулак. Пламя мира пустоты и огонь Феникса смешались, создавая вихрь, из-за которого улетели 2 человека из Орлиного царства. Это действительно так сильно. Нангунь Юнь была почти шокирована собой. Когда Нангунь Юнь была ошеломлена, лидер Орлиного царства использовал секретную технику. Атака упала на Нангунь Юнь и отправила ее в полет на несколько метров, но она совсем не пострадала. «Как ты можешь быть такой глупой?» Голос Чутяня снова прозвучал в мыслях Нангунь Юнь. «Я дам тебе еще 2 атаки, быстро заканчивай с ними». Нангунь Юнь почувствовала, как сила снова прибывает в ее тело. В это время эксперт Орлиного царства напал, и когда он собирался ударить эту девушку, из ее тела было выпущено большое количество пламени мира пустоты, мгновенно превратившее ее в демона.
Преобразование огненного демона. Разве это не уникальная секретная техника Чутеня? Когда все были ошеломлены, правая рука Нангунь Юнь выпустила меч из Ци. Она сделала шаг вперед и исчезла. Было выпущено несколько десятков прекрасных горящих мечей из Ци, похожих на могучие волны, разрывающие пустоту. На месте было несколько людей в плащах, которые были разрезаны на куски, и ведущий эксперт едва избежал некоторые из них. Тем не менее, пламя мира пустоты было слишком сильным, не говоря уже о том, что оно добавило взрывную силу Нангунь Юнь. Пен, защитная духовная энергия была сломлена, Нангунь Юнь послал меч из Ци, который вонзился в грудь другой стороны. «Ты, как это возможно?» Эксперт из Орлиного царства выразил недоверие. Даже когда он умер, он не мог понять, как мог такой совершенствующийся, как Нангунь Юнь, которая даже не была в царстве Небесного Духа, высвободить такую ужасающую силу. Люди рядом с Чутянем также были ошеломлены. Что произошло с Нангунь Юнь сегодня? Была ли она одержима Чутянем? Чутянь сидел на стуле, не двигаясь, и его золотые глаза постепенно возвращались к своему нормальному цвету. Он закрыл глаза и вздохнул, когда пот появился на его лбу. Было бы странно, если бы они могли это понять. Божественное чувство области видения было очень редким, не говоря уже о том, что его основной источник усиливал его. Глава 509. Бесформенный меч. Существовали сферы божественного чувства, идущие от маленького к глубокому. Гиперфокус был высшим контролем над разумом. Око разума должно было использовать божественное чувство, чтобы исследовать, лампа разума использовала божественное чувство, чтобы влиять на вещи, а в царстве области видения была особая способность — одержимость. Одержимость не полностью контролировала умы, но она передавала свои способности к цели через божественное чувство. Чутянь только что использовал полномочия области видения, чтобы передать полномочия мира пустоты Нангунь Юнь через свое божественное чувство, позволяя силе Нангунь Юнь увеличиться и получить часть способностей Чутеня. Это была сила области видения. В могущественных королевствах континента культиваторов преобразования души было легко найти, но было очень трудно найти кого-то, кто достиг царства области видения. Были даже королевства, в которых их не было. Следовательно, будучи способным достичь этого царства божественного чувства на континенте, человек станет очень редким существованием. Кто-то на пике 3-го уровня истинного духа смог достичь царства области видения. Это была определенно шокирующая сцена. Откройте глаза, люди секты Небесного Меча. Это посвященные, которых ваш мастер секты нашел. Нангунь Юнь раскрыла истинные личности посвященных, и ученики секты Небесного Меча были шокированы, и их вера развалилась. Наконец, в сотрудничестве с 5 великими сектами, секта Небесного Меча перестала сопротивляться. Все люди секты Небесного Меча бросили свои мечи. Вход в гору был полностью захвачен. Нангунь Юнь выполнила приказ Чутеня поймать персонажей старшего уровня и привел их всех к Чутяню. «Босс, все эти люди здесь. Какие у вас будут приказы?» «Хорошо, это было тяжело для тебя». Чутянь посмотрел на этих людей и не стал терять время. «Я хочу одну вещь из секты Небесного Меча. Пока вы честно передадите ее мне, я обещаю, что мы не только не усложним вам жизнь, но и в будущем вы все сможете развиваться дальше». Секта Небесного Меча уже была закончена. Было ли что-нибудь, что этот парень не мог взять? Старейшины секты Небесного Меча быстро спросили, чего хочет городской лорд? Секта Небесного Меча имеет долгое наследие техники культивирования меча. У вас должно быть несколько десятков унаследованных техник меча, которые считаются первоклассными на континенте. Мы готовы отказаться от всех техник совершенствования секты Небесного Меча, если города лорд нас отпустит. Голос Чутеня изменился. Ты не дал мне закончить. На самом деле эти техники меча ничего не значат. Меня очень интересует только бесформенный меч вашей секты Небесного Меча. Что? Бесформенный меч. Это. Старейшины секты Небесного Меча смотрели друг на друга в полном смятении. Нангунь Юнь сомкнула брови. Мой босс заинтересован, это ваша честь. Поскольку мой начальник уже попросил об этом, почему вы еще не достали этот меч? Старейшина сказал с горькой улыбкой. Это не то, чтобы мы не хотели передать его. Бесформенный меч был создан предком нашей горы Небесного Меча после того, как он был заперт в гробнице меча на 30 лет. Это самая важная техника совершенствования горы Небесного Меча, и только владелец секты имеет право владеть ею. Мы не знаем, где спрятано это искусство меча. Бред. Нангунь Юнь сердито сказала, если вы посмеете нам врать, я заставлю вас умереть ужасной смертью. Избавьте нас. Все старейшины просили пощады, мы действительно не знаем. Чутянь сжал брови. Он встретил редкую интересную технику совершенствования, неужели ему придется ее отпустить? Босс, нет необходимости вести переговоры. Нангунь Юнь сказала Чутяню,
эта техника совершенствования определенно содержится в секте Небесного Меча. Мы возьмем десятки тысяч людей, чтобы выкопать гору Небесного Меча, и я не верю, что мы не найдем ее, если перевернем всю землю. Нет необходимости в этом. Чутянь сказал старейшинам: где гробница меча, на которой ваш предок-основатель создал технику меча? Отведите меня туда. Это. Нангунь Юнь схватил одного из них. Вы не могли ответить, когда мы хотели, чтобы вы передали технику совершенствования, а теперь вы даже не можете ответить, когда мы хотим, чтобы вы привели нас к сломанной гробнице. Я вижу, что вы не искренне в сотрудничестве, вы просто просите, чтобы вас избили. Как насчет того, чтобы я сломала ваши кости? Нет, это ошибка. Гробница меча не секретное место, и ее уже обыскали. Бесформенный меч невозможно спрятать там. Это так. Нангунь Юнь посмотрела на Чутяня. Что нам делать? Чутянь спокойно встал. Поскольку предок-основатель секты Небесного Меча смог создать бесформенный меч в гробнице меча, почему я не могу? Отведите меня к гробнице меча, чтобы посмотреть. Этот ребенок не знал глубины неба и земли. Эпоха, когда основатель секты Небесного Меча был еще жив, великой страны Чжоу даже не существовало. Этот основатель был назван Святым Мечом, и до создания бесформенного меча он уже был известным суперэкспертом на континенте. Даже Святой Меч использовал целых 30 лет, чтобы создать эту технику. Сколько лет было этому молодому человеку? Было ли у него 30-50 лет опыта медитации? Нангунь Юнь и другие думали иначе. Как мог Бугорок, который был королем небольшого холма, сравниться с Чутянем? Чутянь мог творить чудо за чудом. Что такое тривиальное искусство меча? Говори меньше, быстро показывай путь. Старейшины секты Небесного Меча не могли ничего поделать, они могли только открыть ворота к гробнице меча. Гробница Небесного Меча была пережитком древней эпохи и была спрятана в центре горы Небесного Меча. Она была очень большой, ничем не уступающей дворцу. Внутри были сотни тысяч мечей, каждый из которых был редким предметом. Это означало, что древнее наследие внутри этого древнего пережитка было очень мощным, по крайней мере, оно не проигрывало древней секте, которая создала древнюю гробницу из 10 тысяч трупов в долине Ин-трупов. Так много мечей. Нангунь Юнь и Мэн Ин последовали за Чутянем в гробницу меча. Гробница меча была очень большой, но дизайн не был сложным. Мечи были вонзены в землю и были расположены в виде восьмиугольника, как мощный и древний массив мечей. Прошло слишком много времени, и большинство мечей в гробнице мечей заржавели, поэтому они не испытывали такого же давления со стороны прошлого. Чутянь прошел по каменному мосту в гробнице меча. В гробнице мечей было много похожих длинных мостов, и они были окружены различными мечами, а под ним густой лес мечей. Большие мечи были в нескольких метрах, а самые маленькие — всего 1-2 фута. Их было много, и это можно было бы назвать выставкой мечей. Это гробница Небесного Меча. Ученик секты Небесного Меча заикался. Почти все техники совершенствования и секретное искусство нашей секты Небесного Меча были вырыты из этой гробницы меча. После всех этих лет гробница уже опустошена, и здесь трудно найти что-то ценное. Нангунь Юнь посмотрела на Чутяня. «Босс, ты же не думаешь о том, чтобы остаться здесь, верно?» «Остаться». Это было бы странно. Чутянь не сделал бы что-то подобное. Чутянь почувствовал, насколько силен бесформенный меч, он знал, что это определенно не то, что могли придумать люди секты Небесного Меча. Даже если основатель был сильным, он был ограничен своей эпохой и опытом. Не говоря уже о 30 годах, даже если бы ему дали 100 лет, он не смог бы создать эту технику. «Отодвиньтесь немного». Чутянь закрыл глаза и выпустил божественное чувство, мгновенно покрывая гробницу. Каждый меч дрожал, и часть мечей вскрикнула. Любой из этих мечей был редким духовным оружием, и, поскольку они чувствовали силу Чутяня, они сами признали Чутяня. Если понадобится, Чутянь может вынуть любой из этих мечей. Но Чутянь не был здесь, чтобы найти оружие, поэтому он вообще не интересовался этими мечами. Нашел. Чутянь спрыгнул с моста и приземлился среди густого количества мечей. Наконец он прибыл в центр перед сломанным мечом с запечатанным цепями. Остальные подошли и посмотрели на Чутяня с удивленным выражением лица. Мэн Ин спросила, что странного в этом мече. Это был несравненно большой сломанный меч с множеством железных цепей вокруг него. Он стоял в центре, и лезвие было очень ржавым. По всей гробнице мечей были подобные мечи, и в нем не было ничего особенного. Это он. Чутянь подошел к гигантскому сломанному мечу и положил на него руку. Когда он вводил свое божественное чувство, гигантский меч несколько раз дрожал, но у него не было никаких других реакций. Этого не может быть. Мэн Ин странно посмотрела на него.
Это сломанный меч, ты, скорее всего, ошибся. Чу Тянь не ошибся. Внутри меча определенно было что-то, только как он мог активировать это, Нангунь Юнь сказала, даже если с этим мечом что-то особенное, он был в этой гробнице много лет. Должно быть, было много учеников и старейшин Небесного Меча, которые смотрели на него, но никогда не могли найти его секретов. Просто исходя из этого, с ним нелегко иметь дело. Это верно. Если его секрет было легко раскрыть, как он мог пролежать до сегодняшнего дня, Чу Тянь обдумал это и внезапно выпустил свой исходный дух. Темно-черный меч демонического бога появился, и разрушительный меч мгновенно охватил большой сломанный меч. Сломанный меч начал вибрировать еще сильнее. Внезапно несколько кусков ржавчины упали. Глаза Мэн Ин загорелись, когда она сказала «Есть реакция». Ржавчина продолжала падать со сломанного меча, и что-то скрытое внутри продолжало выходить. Это была нефритовая поверхность, которая была белоснежной и выглядела как застывший жир с густым количеством заумных рун на нем. Это на самом деле так. На самом деле раскрыть эту загадку было довольно легко. Для этого нужно было иметь достаточно сильный исходный дух меча. В истории секты Небесного Меча было не так много людей с таким исходным духом. Возможно, основатель Святой Меч был одним из них. Мэн Ин подошла, чтобы посмотреть на это. Она изучила довольно много рун за этот год, и когда она смотрела на эти руны, она чувствовала смущение и не могла узнать ни одной из них. Что это за руны? Я никогда их раньше не видела. Это секретные руны высокого уровня из небесной расы, даже я могу распознать только часть из них. Чу Тянь еще раз посмотрел. Это должно быть техника совершенствования меча, и, скорее всего, это бесформенный меч. Кажется, основатель горы Небесного Меча, создавший бесформенный меч, был просто плагиатором. Нангунь Юнь фыркнула. Он явно украл его отсюда и объявил его своим, действительно бесстыдно. Нельзя так сказать, он потратил 30 лет, главным образом, чтобы расшифровать эти руны. Это искусство меча с космической сущностью, а подобное искусство меча встречается редко, поэтому он его. На основании этого оригинального меча он создал так называемый бесформенный меч. На самом деле этот бесформенный меч намного сильнее его варианта. Была ли техника совершенствования, найденная Чу Тянем, не оригинальной? Руны исчезают, быстро запишите их, и пусть молодая мисс расшифрует их. Мэн Ин быстро достала свой мобильный телефон, чтобы сделать несколько снимков. Они не нашли технику, за которой пришли, но вместо этого они нашли полное искусство бесформенного меча. Как только это искусство меча будет расшифровано, личная боевая сила увеличится до невообразимой высоты. Помимо бесформенного меча, Чу Тянь также взял 10 высокоуровневых техник совершенствования горы Небесного Меча, записав их все и забрав. В конце концов, искусство меча в секте Небесного Меча является древним наследием и было усовершенствовано многими гениями, поэтому они были очень желанны. Комитет чудотворной торговли не просто должен был накапливать ресурсы, эти методы совершенствования и секретные методы были также ценными сокровищами. Глава 510. Восходящий рай. Великая страна Джоу была длинной и узкой, изогнутой в форме змеи. Она находилась на расстоянии нескольких десятков тысяч миль с севера на юг, причем большая часть суши находилась в центре, а также были королевства на западе. Облачный город оказался в этом положении самым процветающим городом. В облачном городе было более 8 миллионов человек, и он располагался в особенном месте, где встречались 4 края. К северу от облачного города находились равнины гончих, на юге — великая летняя страна, а на западе — другие страны, поэтому здесь собирались купцы и искатели приключений. Этим местом управляли пещера духов пустоты, долина короля медицины и секта божественного механизма, но теперь они уступили, и она стала столицей королевского клана Великого Джоу. Все 5 духовных гор Великого Джоу поддерживали принцессу Великого Джоу Чэнь Бинву, чтобы занять трон, сделав ее новым правителем великой страны Чжоу. Она в основном отвечала за светские фракции и светский рынок. Строительство имперского города займет не менее полугода, так что это будет временная замена. Королева восходит на трон. Люди облачного города выходили толпами, собираясь возле дворца. 5 духовных мастеров сект и старейшин вышли с тысячами совершенствующихся в одной форме. Они стояли по обе стороны и почтительно поклонились. Вокруг них была толпа, потому что ни один гражданин великой страны Джоу не хотел пропустить этот исторический момент. Королевская семья Великого Джоу только что была восстановлена, и в ней не было ни солдат, ни министров, ни слуг. Церемония была простой, но это не повлияло на величие церемонии. Появились различные мастера сект и старейшины. Их всех редко видели в великой стране Джоу, не говоря уже о том, что они поддерживали королевскую семью. Королевская семья была восстановлена, но ее статус был выше, чем 18 лет назад. Чэнь Бинву была одета в королевскую корону и халат.
Под звуки барабанов и с двумя красавицами Нангунь Юнь и Мэн Ин справа и слева она села на трон. Секта Черной Луны послала кристаллы чернил в возрасте 110 тысяч лет, поздравляя королеву Великого Джоу с восхождением на престол. Пещера духов пустоты послала 1000 защитных талисманов ударов грома, поздравляя королеву Великого Джоу с восхождением на престол. Долина короля медицины отправила 1000 пилюль, повышающих дух небес, поздравляя королеву Великого Джоу с восхождением на престол. Секта Черной Черепахи послала 10 тысяч черных черепаховых солдатов для использования королеве Великого Джоу, поздравляя королеву Великого Джоу с восхождением на престол. Секта Божественного Механизма послала 100 стражей алмазных машин, чтобы охранять Королевский дворец, поздравляя королеву Великого Джоу с восшествием на престол. Даже 5 великих сект отправляли большие подарки, поэтому другие маленькие силы не смели колебаться. Они послали самые ценные подарки, чтобы поздравить королевский клан Великого Джоу. Основываясь на том, что было собрано у малых и больших держав Великого Джоу, этого было достаточно, чтобы создать дворец сокровищ для королевы Великого Джоу. Слишком шокирующе. 5 великих сект выступили с инициативой, чтобы воздать должное недавно установленному правителю. Это означало, что они взяли на себя инициативу построить отношения. 6 великих духовных гор Джоу были настолько сильны, зачем им делать что-то подобное? Шок всех длился недолго, пока в толпе не появились 2 особые группы посланников. Северный король Лус посылает 10 тысяч укрощенных зверей, чтобы поздравить королеву Великого Джоу с восхождением на престол. Великий летний король Дун Фанган посылает 10 тысяч единиц оружия изначальной энергии, чтобы поздравить королеву Великого Джоу с восшествием на престол. Лица людей великой страны Джоу стали странными. Северный воинственный король. Великий летний король. Когда появились эти люди, почему они не знали об этих странах? Чэнь Бинву сидела на троне. Со своими серебристо-белыми волосами, холодным лицом и мощной аурой она была королевой, стоящей высоко над другими. Она посмотрела на всех спокойными и сильными глазами, прежде чем кивнуть Мэн Ин рядом с ней. «Кхе, кхе». Мэн Ин вышла и прочистила горло. Она открыла королевский указ и произнесла соответствующим голосом. Королевский указ королевы Великого Джоу. Хотя королевский дворец Великого Джоу был построен, вокруг нас много злых врагов и коварных людей. Ради мира великой страны Джоу, королева желает объединить нас с северной воинствующей страной и великой летней страной. Мы установим общее процветание и создадим эру мира. Мастера 5 духовных гор сложили руки, мой мудрый правитель. 5 мастеров секты уже были такими, другие все еще посмели бы возразить. Ученики 5 духовных гор опустили головы, а меньшие секты и обычные граждане опустились на колени. Мой мудрый правитель. Северный воинственный король Лус и великий летний король Дун Фанган вместе вышли на сцену, и после того, как они дали королевские прокламации, они вместе подписали соглашение об альянсе. Это означало, что теперь великая страна Джоу, страна Великого Лета и северная воинствующая страна будут работать вместе. Хотя они все еще были независимы, барьер был преодолен, и теперь они будут работать на общее процветание. Это большое дело было решено так просто. Это было, естественно, невероятно в глазах граждан 3 стран. Но люди, которые знали внутреннюю историю, знали, что восхождение на трон королевы было игрой, и город чудес был закулисным дирижером, который подготовил для этого большие приготовления. Королева Джоу была высокопоставленным членом комитета чудотворной торговли, северный воинственный король был кем-то из города чудес, а великий летний король был тесно связан с комитетом чудотворной торговли. По сути, до тех пор, пока город чудес не падет, отношения между ними не разорвутся. Глядя на это с нынешнего этапа, великая страна Джоу была намного сильнее, чем великая летняя страна и северная воинствующая страна, но в этом сотрудничестве не было проигравших. Втроем, объединившись вместе, смогут заблокировать вторжение царства Орлиного Захоронения и смогут взлететь с помощью технологий Комитета чудотворной торговли. В будущем будет только лучше, точно не хуже. Коронация великой страны Джоу длилась целый день. Лус только что построил свою политическую власть в северной стране, и у него было много дел, поэтому ему пришлось вернуться назад. Дун Фанган не мог долго оставаться в Великом Джоу, поэтому после установления союза с Чэнь Бинью он вернулся в великую летнюю страну. Мы возвращаемся в город чудес. Старшая сестра Бинву, ты должна позаботиться о себе. Во дворце в облачном городе Мэн Ин и Нангунь Юнь прощались с Чэнь Бинву, и на их лицах было выражение сожаления. После того, как Чэнь Бинву стала королевой Джоу, ей придется позаботиться о многих вещах в великой стране Джоу, поэтому она не могла временно вернуться в город чудес со всеми. На холодном лице Чэнь Бинву было слабое выражение грусти. «Возвращайтесь и скажите Чутяню, что я позабочусь о 3 больших королевствах, он может быть уверен». Этот дурак Чутянь. Мэн Ин жаловался. Он отправился назад, чтобы старшая сестра расшифровала технику совершенствования и закрылся, отказываясь кого-либо видеть. Он даже не заботился о коронации великой стране Джоу.
Нангунь Юнь также была немного возмущена. Это верно. Старшая сестра Бинву останется одна в великой стране Чжоу, а босс даже не попрощался, он действительно грубиян. Чэнь Бинву продемонстрировала улыбку, похожую на весну после того, как снег растаял. Не преувеличивайте слишком сильно, разве сейчас нелегко увидеть друг друга? Не беспокойтесь обо мне и возвращайтесь скорее. Старшая сестра Бинву, будь уверена. Я подам петицию старшей сестре, когда вернусь, чтобы компания сделала вторую транспортную башню в великой стране Чжоу. Мы разместим ее в королевском дворце имперского города, чтобы мы могли видеть друг друга каждый день. Сердце Чэнь Бинву было наполнено волнением. В великой стране Чжоу уже была транспортная башня, и ее создание стоило совсем немного, так что, собственно говоря, пока не было причин делать вторую. Но если бы Мэн Ин лично попросила об этом, Мэн Цинву могла бы дать на это разрешение. Если в королевском дворце Великого Чжоу будет транспортная башня, была ли какая-то разница между Чэнь Бинву, живущей в королевском дворце, или в городе чудес? Чэнь Бинву вообще не была заинтересована в том, чтобы быть королевой Чжоу. Но поскольку это было связано с важными стратегиями Комитета чудотворной торговли, ей пришлось сесть на трон лес хаоса внутри города чудес. Мэн Цинву и Деларес занимались различными вопросами, в то время как Ноль руководил городским умным мозгом в анализе данных. После того, как Ноль проанализировал данные, он сообщил Мэн Цинву: «Господин вицелорд, слияние с великой страной Чжоу очень сильно влияет на развитие города чудес. Первая группа талантов включает в себя мастеров-механиков, алхимиков, мастеров символов и мастеров массивов, что в общей сложности составляет около 50 тысяч человек. Было 2 человека с врожденной пространственной энергией и 16 с врожденной духовной энергией». Мэн Цинву показала редкую довольную улыбку. Это было одной из важных причин покорения Великого Чжоу. Комитет чудотворной торговли не просто должен был создать альянс, который мог бы использовать для борьбы за власть на континенте, но, что более важно, им нужно было использовать ресурсы и таланты, создавая прочную основу для себя, что они не могли сделать с достаточным количеством ресурсов и талантов. Чутянь хотел сделать боевой дирижабль? Конечно, это не было проблемой. Чутянь хотел создать духовную сеть? Конечно, это не было проблемой. Это произошло потому, что Комитет чудотворной торговли становился все сильнее и сильнее, теперь отвечая этим требованиям. Мы не откажемся от талантов, нам нужно как можно больше. С другой стороны, мы должны стать более строгими с нашим технологическим контролем. Мэн Цинву быстро приказала: «Ноль, пожалуйста, дай наиболее оптимальное назначение в зависимости от ситуации в компании и потребностей различных отделов». «Да, вице-лорд». Ноль замолчал после разговора, когда начал вычислять. В конце концов, это была не маленькая задача, теперь Комитет чудотворной торговли был очень большим, поэтому ему пришлось какое-то время рассчитывать, подбирая оптимальный план назначения. Умный мозг был слишком полезен. Мэн Цинву была наиболее довольной умным мозгом из всех изобретений Комитета чудотворной торговли. Это было изобретение, которое могло изменить мир. Хотя Комитет чудотворной торговли столкнулся с технологическим узким местом и не смог увеличить скорость матрицы вычислений, объем постепенно уменьшился, а скорость производства увеличилась. Мэн Цинву уже создала базовую схему умного мозга. Переход от информации о гражданах, нормальном обслуживании к управлению городскими финансами и банком, торговым центром, сетью связи и духовной сетью. С договоренностью Мэн Цинву все эти сферы управлялись умным мозгом. Кроме этого, эльфийский король также работал с городом чудес, строя транспортные башни в различных регионах. Эти транспортные башни и космические склады контролировались умным мозгом. Мэн Цинву также создала систему идентификации статуса и систему безопасности, которыми в настоящее время управляет умный мозг. Комитет чудотворной торговли тщательно следил за всем, поэтому вероятность неудачи была низкой, город с интеллектом родился в глубине леса. Невероятная эпоха быстро развивалась. Мэн Цинву подошла к окну и посмотрела на оживленный город, наполнивший ее сердце чувством гордости, которое было трудно подавить. Она использовала все свои планы и идеи, чтобы идеально построить его, и что касается того, как город будет развиваться в будущем, Мэн Цинву не могла себе этого представить. Проще говоря, это точно был бы рай.